Хотите рецепт циничного пиара от львовских властей? Перед выборами провозглашается благородная идея соорудить сквер известному музыканту Андрею Кузьменко. Ведь львовяне Скрябина очень любят. Созывается слушание горсовета, оглашается конкурс, вовлекаются родители покойного певца. И все это обильно освещается в прессе. Идея всем очень нравится. Но выборы закончились, голоса Получены, и ревовские власти внезапно забывают об этой благородной идее. До финансирования и реальной работы дело так и не доходит, и все заботы о сквере ложатся на плечи убитых горем родителей Кузьмы. Близкие Кузьмы поняли, что их цинично использовали в предвыборной кампании и теперь напрочь отказываются от любого так называемого сотрудничества с местными властями. Журналисты секретных материалов разобрались, в чем же суть проблемы. Смотрим. Памятник Кузьме в Луцке, мемориальная доска в Одессе, сквер, и трогательный флешмоб в Хмельницком. Да что тут говорить? Города по всей Украине стараются разными способами увековечить память певца Андрея Кузьменко, трагически погибшего в ДТП полтора года назад. Это Львов. Практически родной город музыканта. И вот та самая площадь, которую в память о нем уже больше года планируют сделать местом счастливых людей. Я не думаю, что место счастливых людей. А чему? Монтуйте. Монтуйте элементарно, улицы, атмосфера и... Жайте кава. И целом пейзажи, как оно все выглядит. Это как немножко забрать, печально, забрать, печально это все выглядит. Выглядит площадь Гассена действительно печально. А это, заметьте, одно из центральных мест города. Полтора года во Львове обговаривали, где должно быть место памяти, как оно должно выглядеть и кто будет делать проект. Под шумок выбрали эту площадь. Как говорится, одним выстрелом два зайца. И сквер Кузьме, и ремонт заброшенной территории. Но до сих пор, кроме слов і обсуждений, дело с места не сдвинулось. Родители певца не выдержали. Ми Андрійка виховували в такому дусі, що менше слів, більше діла. Люди, які не хочуть цього робити, вони шукають причину. Причину можна знайти дуже легко і в любі стороні. с резкой публичной критикой отец и мать Кузьмы хотели выступить уже давно, но городские чиновники попросили перед выборами городского главы не поднимать скандал в прессе. Мол, все сделают, как только, так сразу. Но время снова прошло, и снова остались только разговоры. Вот это наимоверно, чтобы такие вещи делать. это просто Просто какие-то я, я навіть не знаю, как И теперь нам поясняют, что то, что так має бути, и процедур. Да по э, панове, в миске радио чиновники. Заспокойтесь, никаких процедур більше не будет. Проблема возникла, как только стал вопрос, кто должен финансировать проект. Город якобы не прочь и даже начал выделять деньги. Но тут убеждены, к финансированию должны присоединиться, к примеру, фонд «Скрябина». А теперь посудите сами, как должны себя чувствовать потерявшие сына родители, которых уже более года втягивают в бюрократический процесс не только конкурсов и общественных слушаний, но и сбора денег. Все верно, они самоустранились. Мы не позволим называть будь что, будет в сторону Львови, именем Андрея. Теперь вопрос завис в воздухе. Городские власти уверяют, что и без согласия родителей будут упорядочивать сквер. Родители же категорически против. Сами же львовяне с нетерпением ждут, когда в их городе наконец-то, хоть как-то, почтут любимого певца. Я тоже бы хотела, чтобы, как Шевченкові э, памятники стояли чуть на каждом кроці, потому что я его очень люблю. Він завжди живе в моєму серці. Я думаю, цей сквер, що тут він запланував, він має бути обов'язково виповнений на всі 100%, тому що тут все так занедбано. А якби був цей сквер, що він запланував, це було б дуже шикарно. Погляд через логічно, як можна було з тим жити? Прощайте нас, Тина, вместе